Добрый день, дорогие друзья! Вы на телеканале Этон ТВ, программа «Тема дня». Меня зовут Александр Вальдман, а вместе со мной в нашей тель-авивской студии виртуально Александр Песке, основатель издательского дома «Русская Швейцария». Александр, рад приветствовать. Добрый день! Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, наши телезрители уже поняли, что мы сегодня, то, что называется, галопом по Европам проскочим. В какой-то степени это может быть действительно так. Я единственное хочу сразу предупредить наших телезрителей. Вообще, в последние европейские события, особенно в Германии, столько радостных тем для обсуждения нам преподнесли. Взять хотя бы смену руководства в партии ХДС или в Зеленых. Зеленые вообще удивили. Иранец у них во главе партии стал. Ну, что делать? Но мы это обсудим, я думаю, в следующий раз. А поскольку в настоящее время Украина стала пупком земли, вокруг нее все как бы вертится, поэтому мы европейские события с Александром вместе рассмотрим сквозь призму именно стран Европы и сквозь призму Украины. Начать, Александр, я хочу со стороны, которую мы крайне редко, вообще, ну как-то раз, я помню, вы упомянули про Хорватию, речь идет именно о ней. Президент страны Зоран Миланович на днях заявил, что, я цитирую, «Я не изменил свое мнение о том, что Украина самое коррумпированное государство, что ей не место в НАТО, и что произошедшее в 2014 году было государственным переворотом. А сегодня на Украине называют героями Второй мировой войны массовых убийц поляков и евреев и ставят им памятники». Далее он сказал, что извиняться за свои слова он не намерен, пускай извиняется премьер-министр Андрей Пленкович, который уже, кстати, извинился перед Украиной. Как сказал президент, он действует как украинский агент, а я как хорватский президент. Я заканчиваю его цитировать. Скажите, пожалуйста, Александр, чем объяснить отличие взглядов на украинскую проблематику президента Хорватии от его коллег по Европе, по Европейскому Союзу, в том включая своего же премьер-министра? Да, спасибо за вопрос, Александр. Мы с вами в нашей прошлой передаче, ровно неделю назад, обсуждали вот ту реальность, которая, или вернее тот набор реальностей, который существует у нас в Европе. Есть виртуальная реальность, ну, допустим, которая создается посредством там, СМИ, как правило, электронных. Есть реальность, или это политкорректная реальность, когда нужно говорить о вещах, скажем так, эвфемистически, не называя их своими именами. Вот, к примеру, вы сказали, один из новых руководителей партии «Зеленых» в Германии иранец. Вот этого говорить у нас в Европе вот так нельзя. Можно сказать, он дурак, это простят. А вот если вы назвали его, значит, этническую принадлежность, это уже намек какого-то, ну, какого-то там, значит, бэкграунда, да, за который он не может быть в ответе. А со своей дурацкой выходки или высказывания можно его обзывать именно вот так. И третья, конечно, реальность – это то, что обсуждается, ну, на самом деле, в мозговых штурмах, то, что учитывается в стратегиях, и то, что очень тщательно скрывается вот под толстым таким пуховым покрывалом или одеялом из лжи. То есть большинство населения Европы, Евросоюза и других стран, они живут вот в этой, скажем так, виртуально созданной медийной реальности. Они должны верить в то, что им скармливают, ну, допустим, по вечерам в новостных передачах. И поэтому вот эти коллизии, clash of the cultures, да, вот эти коллизии этих миров, они происходят даже в нашем европейском, в принципе, очень хорошо зачесанном политическом порядке. Просто в ряде стран есть вот эта конструкция, когда президент, он как бы с одной стороны глава государства, на самом деле ни за что, кроме церемониальных вещей, не отвечает. Это вот президент Хорватии, президент Италии, президент Германии. Там главным все-таки властным человеком является премьер-министр, ну то есть руководитель правительства. Или есть другие примеры, допустим, это страны, как Франция, там где президент все и вся,
а, условно говоря, премьер-министр – это тот парень, который мажет его бутерброды маслом и подносит там документы к столу. Вот. И как раз наш хорватский случай – это один из тех случаев, когда президент, в принципе, не очень много решает в стране и в, скажем так, в международной деятельности Хорватии. И просто вот эта вот тоталитарная машина политкорректности иногда сдает сбои. И достойные люди попадают на вот эти должности. Вспомним хотя бы уже чешского президента Земана, который еще по-прежнему является президентом Чехии и очень уже давно и сильно болеет, и уже давно не был в офисе. Но это был человек, который прекрасно владел русским языком, который имеет образование, полученное, ну, скажем так, еще во времена соцлагеря, у которого очень широкий кругозор, и которому уже не надо кривляться и переизбираться на следующие 4 года, ну, вот, условно говоря, там, на какую-то должность там, в городском муниципалитете. Также этот хорватский президент, он владеет русским языком, он получил свое базовое образование еще в те социалистические времена, и он понимает, что не все то, чем кормят нашу современную, как бы, подрастающую молодь, да, вот этими истерическими выкриками на предмет того, что все плохо, шеф, все пропало, он понимает, что, может быть, где-то в США все и пропало, а Хорватия, она только недавно обрела независимость, только недавно вошла в Евросоюз. И они хотят еще пожить несколько лет, десятилетий в каком-то, скажем так, нормальном мире. И поэтому он высказался о вещах, называя их своими именами. И это, конечно же, скандал. Как и немецкий адмирал, который сидел в закрытой комнате со своими индусами, со своими индийскими коллегами. Ну, индусы же не дураки, они же не его избиратели в округе, понимаете, там Кёпеник в Берлине, где леваки как бы являются там заводилами. Он сидел с серьезными людьми, с индусами, с руководителями, с военными руководителями государства, у которого больше миллиарда жителей. Ему приходилось там сидеть и называть вещи своими именами. И также случилось и с нашим вот хорватским политиком, который просто решил не участвовать вот в этом кукольном театре имени Папы Карла или Карабаса-Барабаса. И сказал то, что думает. В отличие от адмирала, ему уходить в отставку не надо, не придется. Ну, вы посмотрите на Земана. Сколько Земанов в Чехии уже грызут, проклинают и на него нападают. Ну, никакого уважения к старшим людям. Вот я уроженец Кавказской республики. У нас никогда ни в политике, ни в спорте, ни в какой-либо другой отрасли никто не смог бы сказать в адрес старшего человека такие гадости, которые сегодня изрыгают избранные демократические политики Евросоюза. Стыд. Говоря о, скажем так, круговерте вокруг Украины, невозможно обойти вниманием не члена уже Евросоюза, Великобританию. Их министр иностранных дел госпожа Лиз Трасс опубликовала именно огромную статью в The Telegraph. Я честно скажу, я не смог ее дочитать до конца, потому что там такое впечатление, набор штампов лет за 50 был собран, и все в одну кучу сгруппировано со ссылкой на всякие европейские договоренности, документы и прочее, прочее. В комментариях к этой статье, помимо того, что она опубликовала статью, она еще на танке же проехалась, как и Маргарет Тэтчер, то есть там что она, что предыдущая премьер-министр Великобритании, они берут пример с Маргарет Тэтчер, и вот им надо прокатиться на танке обязательно, сфотографироваться. Но эта дама избрала местом границу Эстонии с Россией. Ну, нормально. Ума палата, не случайно в комментариях кто-то написал, что она просто дура и поджигательница войны. Но будем считать, что это не кремлевские тролли сделали. У меня, Саш, вопрос простой. Чем объяснить, что именно Великобритания выступает вот этим вот главным двигателем или городским сумасшедшим в вопросе нагнетания обстановки вокруг Украины, о том, что вот-вот Россия
войной пойдет и прочее, и прочее. Даже уже Зеленский, по-моему, попросил не так сильно на это напирать, потому что Европа дала ему полтора миллиарда евро, но 12,4 миллиарда из страны ушли инвестиций, потому что все ожидают войну. Мы бы сейчас с вами с удовольствием дальше продолжили наш юмористический рассказ про театр Карабаса-Барабаса. Но это вот возьмите любые последние правительства в Великобритании. Вот она почему-то по инерции еще называется Великой Британией, хотя мы сами знаем, что Британия находится на территории Франции, а Великого вот на этом островном государстве в принципе ничего не осталось. И все их предводители, вот эти Чингачгуки и другие трассы, они выглядят довольно-таки комично и забавно. Извините, я чуть-чуть поправлю. Остались мигранты из тех стран, где были у них колонии. Хорошо. Ну, эта дама, она большой молодец, она громкая, она вот изрыгая вот все вот эти ругательства и используя все штампы, она заняла свое, ну, как бы достойное место вот в этом европейском небосклоне сумасшедшего эпохи. Великобритания, она исправила ту ошибку, которую они совершили, я уже не помню, сколько десятков лет назад, когда они вошли в Евросоюз. Англичанам их это трудно назвать. Ну, короче, вот жители этого острова, это особый все-таки человеческий материал. И они на самом деле островитяне. Они вот, знаете, вот как часто говорят, русские не есть европейцы, потому что там поскреби каждого русского, там татарина увидишь, да. Плюс, конечно, влияние вот этой евразийской, и как бы и генетики, и крови, и культурного бэкграунда, он очень велик, условно говоря, на ту цивилизацию, откуда мы происходим. Также и с британцами. Они светловолосые, светлоглазые и белокожие. И вот по этим признакам они относятся к европейской расе. Хотя они совершенно не европейцы. Они островитяне. У них отдельная ментальность, у них отдельная история. И этот народ, в принципе, выстоял-то. Сколько там гражданских войн-то у них-то было, а сколько войн у них вообще было. Ну, мы знаем вообще, что история Европы богатая вот именно этими событиями. Там, вот. И, опять же, если мы сейчас полистаем в учебниках истории, мы заметим определенную такую тенденцию, что Британия с огромным удовольствием участвует во всех драках, во всех войнах, но при этом она выступает в качестве зачинщика. То есть затеять войну между Германией и Францией – это самое благодарное дело. Тогда два самых больших, скажем так, этноса на европейском континенте в ссоре, в драке, уничтожают друг у друга, значит, инфраструктуру, человеческую популяцию и прочие, значит, ассеты, да, то есть ценности. А островитяне остаются у себя там на острове невредимыми. Давайте вспомним, когда последний раз какие-нибудь чужаки могли захватить Великобританию. Да, по-моему, вот и были норманы, да, вот эти, да, которые приплыли на остров 1000 лет назад, избили англов и саксов и сели как бы верховодить ими. То есть это же известно более-менее всем образованным людям, что есть даже формула, что Великобритания, она всегда дружит со вторым по силе государством в континентальной Европе. Она дружит со вторым по силе против самого сильного. Вот усилилась Франция, и вот она номер один, локомотив. Значит, нужно дружить или там с Испанией, или с германскими племенами, либо даже с Россией же были времена, когда они в коалиции, да, воевали против того же Наполеона. А если, не дай бог, усилится Германия, мы помним, это уже при нашей жизни случилось, когда Германия объединялась в 1989 году, шли разговоры, когда Горбачев сдал все исходные позиции, и речь уже шла об объединении Германии. Кто был против?
Мы прекрасно помним, это был французский, по-моему, Франсуа Миттеран тогда был президентом, а кто был в Великобритании? Джон Мейджор. Я не хочу сейчас приврать, я по памяти говорю, но именно эти два лидера Европы, Евросоюза и НАТО были страшно против объединения Германии, потому что тогда эти две большие нации получают очередного конкурента. Подытожим. Англичане делают все для того, чтобы разжечь костер войны на континентальной Европе, чтобы отсидеться у себя на острове, чтобы мы тут навели полный хаос и беспорядок, и тогда они приедут опять к нам на лодках торговать стеклянными бусами и карманными ножичками. Это все. Это их привычка, это их культура, это их навык. И эта формула срабатывала много-много раз. И поэтому в сегодняшней Германии новое правительство, несмотря на все вот эти, конечно, опереточные там склонности, господин Шольц все-таки показывает сейчас свою политическую зрелость. В том плане, что он понимает, какую роль сегодня, здесь и сейчас играет Великобритания и США. Это разжигатели войны на континентальной Европе. Украина в этом упражнении назначена на роль жертвы. И мне радостно слышать и видеть, что в украинских, скажем так, руководящих кругах все-таки есть уже понимание момента, что очень их уже все сильно тянут вот именно к плахе, да? Как это, священный агнец, или кого-то сейчас будут там кого-то жертвовать, а жертвовать хотят Украиной. И, мне кажется, что позиция в континентальной Европе у правительств и у людей, которые действительно сегодня принимают решения, позиция, она, в принципе, ясна. Системно Украину вооружать нельзя. Нужно сделать все для того, чтобы создать Украине какой-то нейтральный статус, в рамках которого эта страна могла бы развиваться экономически и получить гарантии безопасности и, в конце концов, зажить нормально и быть нормальным, вменяемым членом европейской семьи народов. Я сейчас говорю об этом искренне, и я чувствую, и я слышу вот эти вот голоса наших континентальных политиков, которые не хотят очередной войны здесь, у нас, в Европе. При этом никто не обманывается на предмет Украины. Наша с вами любимая газета Die Welt, которую я читаю каждый день, после того, когда украинский посол Мельник позволил себе вот эти хамские выпады в адрес немецкого правительства. А почему они хамские? Мы же помним, что перед Новым годом президент Украины Зеленский сказал, что Украине нужно вести такую более резкую и даже хамскую международную политику. Это же сказал господин Зеленский. Так вот, его посланник в Германии хорошо исполняет свою роль и выполняет домашние задания, и он хамит всем направо и налево. Дохамился до чего? Что в газете Welt была опубликована статья, в которой президента Украины Порошенко назвали националистом, господина президента Украины настоящего назвали популистом, Украину назвали страной с разваленной экономикой и с запредельным уровнем коррупции. Это был вот такой сигнальный выстрел, знаете, когда кораблям делают перед носом, чтобы они понимали, что это ультиматум, после этого будут бить. Поэтому если украинцы сейчас и дальше будут играть системно на стороне англосаксов, как этим занимаются поляки и те же прибалты, то в рамках европейской семьи их будут бить.
Ну, поживем увидим. У меня еще один вопрос по поводу Великобритании. Порадовало, опять же, заявление той же госпожи Трасс, ну и ей подпел, или она подпела, скорее всего, премьер-министру Борису Джонсону в том контексте, в том плане, что, дескать, если Россия вторгнется на Украину, то недвижимость больших людей, богатых русских в Лондоне или там в Великобритании экспроприируют, счета банковские закроют тех людей, которые близки к Путину. Я так понимаю, что швейцарские банкиры потирают руки сегодня. Нет, плачут тоже горько, горькими слезами. Дело в том, что это вот один из этих элементов окружающей нас реальности, который нигде никем не озвучивается, потому что ну, вот есть устоявшиеся штампы. Вот все говорят, вот Путин окружен там вот олигархами, эти олигархи, Да. их дети, виллы и это самое все на Западе. А можно пофамильно? Кто и где? Понимаете, этой сказки уже лет 15. Посмотрите, как за 15 лет изменился состав ну, хотя бы того же правительства. Неужели Челси национализируют? Абрамович с удовольствием перепишет на мэрию Лондона, значит, компанию, управляющую компанию Челси со всеми долгами. Дело в том, что Абрамович из своего кармана покупал всех вот этих дорогих, значит, как их называют, жонглеров, да, футбольными мячами. А деньги, ну, в футболе-то, по-моему, уже лет 10 уже никто не зарабатывает толком. Почему у всех у лучших клубов обязательно имеется владелец или, опять же, какой-либо вот человек такого масштаба, как Абрамович, или какие-нибудь арабские шейхи? Ведь третьего не дано. Ну, есть еще очень богатые американцы, да, тоже там такие, да, вот, которые владеют футбольными клубами. Да нет, смотрите, у нас в Швейцарии уже устали газеты писать на предмет того, сколько Путин стырил денег и спрятал их где-то. И вот мы их найдем сейчас. Да? Вот. 3 суммы вот, озвучивались. Сначала он, значит, натырил 40 миллиардов долларов. Вот. Потом ну, у людей как бы чувство вот это притупилось. 40 миллиардов, им кажется, ну что такое 40 миллиардов? Ну, как можно жить да, на эти суммы? Они придумали ему 60 миллиардов. Да? Вот. И это тоже быстро приелась сумма. Они ему реально приписали 200 миллиардов долларов, которые он, значит, где-то в России, значит, смог скумулировать и вывести на Запад. Ну вот почему мы сегодня ведем вот эти разговоры на предмет санкций каким-то непонятным олигархам? Кого они хотят там сейчас? У кого они хотят там забрать вот эти вот хижины? Да? У Ходорковского или у кого там? У Пугачева беглого, да? Или ну кто там этот Банк Москвы, который беглый у нас-то там был? Он сначала к нам в Швейцарию привез денежки, да? А у нас Швейцария все-таки старается еще жить по законам, потому что мы сильно маленькие. Если мы будем жить не по законам, а по понятиям, то нам достанется. И поэтому Швейцария выдает Российской Федерации и деньги, и людей физически. Вот. Так и этот человек убежал тоже в Лондон, потому что Лондон живет не по законам, а по понятиям. Это та страна, которая охотно рассказывает там, о предмет там, сменяемости правительства или там, о законности, а при этом эта страна живет под короной, там, у них бабуля, там, глава государства. Это страна, у которой нет конституции, у них есть вот своды законов, это стеллажи целые вот этих толстых книжек, прецедентное право. Мне кажется, все это было интересно и уместно до недавнего времени. А сегодняшний мир, который, к сожалению или к счастью, он становится более прозрачным и цифровым. Обратите внимание, вот эти Panama Papers и все эти дела, да, все эти офшоры, они же тоже под британской короной или, допустим, они английские. То есть ворованные деньги сегодня англичане или американцы могут найти в течение 2 часов. Поэтому, если бы эти деньги были на Западе у Путина или у людей, которые влияют на внутреннюю политику той же России, то
не надо было бы нам рассказывать в телевизорах вот про все вот эти страшные санкции, которые грозят России в том случае, если она будет вести себя в несоответствии с представлениями того же лондонского кабинета. Да? Вот. Поэтому это все пустое. Это все пустое. И заявления вот этих английских все-таки руководителей государства, она же все-таки член кабинета. Но вы знаете, это понятие тоже девальвировано. Вот Борис Джонсон, он с удовольствием выгоняет в шею своих сотрудников, когда его прижмут на очередном каком-то проделке, на очередном нарушении правил поведения, да, и что он делает, да, он же никогда сам не собирается уходить в отставку, он выгоняет своих министров, он выгоняет своих помощников. Это как в том вот нехорошем анекдоте, да, что там в одном доходном доме меняют не... Да-да-да. Девочек менять надо, а не кровати переставлять. Да. Вот. А Джонсон этим занимается активно. И что он из себя представляет? Посмотрите, вот последние, допустим, представители, руководители Объединенного Королевства, да, до Джонсона была Тереза Мэй, как мы уже обсудили, это вот жалкая копия Маргарет Тэтчер. А до нее там был... Камерон, который там наспор или из шутки ради там решил провести вот этот вот опрос населения на предмет Брексита, да, вот. А до него там был этот самый Тони Блэр, который сейчас живет на казахские деньги. Да, кстати, сам Камерон сейчас тоже где подвязается, тоже где-то живет, летает между Лондоном и Дубаем и работает тоже на непонятные структуры и зарабатывает. Вы понимаете, это все настолько неформатно, настолько все дешево, что аж, не стоит это долго обсуждать. Это люди случайные, это люди несистемные, люди неинтересные, и они говорят о вещах, о которых они даже не понимают. Саш, теперь в Германию хочу возвратиться, скажем так. Порадовал не кто-нибудь, а глава разведывательной службы Германии БНД Бруно Каль. Кстати, Каль переводится, это почти еврейская фамилия, Каль на иврите это легкий. Вот. Так вот, он заявил, что, я цитирую, «Россия готова атаковать Украину и может это сделать тысячами способов, но окончательное решение еще не принято». Конец цитаты. Вопрос, почему бы ему не сказать конкретно, каким способом Россия будет атаковать? 1000 он назвал, наиболее реальный хотя бы назвал бы, один хотя бы. Да. Понимаете? Вот, Александр, это девальвация. У меня нет другого понятия для этого явления. В газете «Бильд» были нарисованы, 3 танковых удара. Один с севера, один через Донбасс и 3 из Крыма. То есть в газете «Бильд» редакция додумалась до 3 направлений. Да? Они там не самые большие военные стратеги. Кто там недавно рассказывал, что, по-моему, госпожа Нуланд, да, что-то она тоже говорила про 14 планов там санкций против России, да? А вы помните, год назад, допустим, или нет, это уже 2 года назад, тот же Зеленский приезжал, когда на встречу в нормандском формате, первую, наверняка, последнюю в Париж, у них тоже была целая тетрадка полная этих самых вариантов А и Б и... Получил он этой тетрадкой наотмашь. Честно говоря, меня несколько удивляет высказывание господина Кальда, потому что руководители военных или других разведок и в той же Германии, во Франции, в нашей Швейцарии, они все-таки являются людьми непубличными. И обычно мы никогда не слышим и не видим их, и не знаем, что они думают на самом деле. И это правильно, потому что люди, которые уделяют столько времени этой специфической деятельности, они, в принципе, обязаны руководство свое информировать, полноценно. А вот он вышел в общественность, и что он нам сказал? Что Россия готова напасть? Я предполагаю, что Россия готова обороняться и на Балтике, и на Черноморском театре действий, и наверняка и на Дальнем Востоке. То есть мы исходим из того, что Россия сейчас в таком состоянии, когда она готова дать отпор или там, не знаю,
поехать на охоту за зайцами. Вот. Ну хорошо, мы понимаем. Но зачем он говорит про эти тысячи вариантов и про то, что кто принимает это решение? Мне трудно. Мне кажется, вернее, единственное объяснение этого поступка вот в моей системе координат, оно простое. Немецкое правительство под руководством Шольца, оно поступательно и очень так неярко, без лишнего шума ведет и гнет свою линию. И эта линия не американская, не англосаксонская. А вот этому человеку из спецслужб нужно было, видимо, пополнить хор тех людей, которые критикуют именно немецкое правительство за вот эту выдержанную позицию. И присоединиться к хору певцов англосаксонского театра. Пусть они там поют. Так. Это единственное объяснение, которое мне приходит в голову. На самом деле, я не могу как-либо охарактеризовать этого человека, потому что до вот сегодня или вчера я не видел множество высказываний его вот в общественном пространстве, и поэтому я не совсем могу упорядочить вот в другом понимании, кроме того, что я озвучил, его действий. И еще один герой, известный бывший канцлер Германии Герхард Шредер, как пишет Die Welt, он на своем подкасте Die Agenda, я цитирую, выразил надежду на то, что напряженность на границе России с Украиной начнет снижаться, а политики в Киеве прекратят бряцание оружием. Он также раскритиковал нашу любимицу госпожу Бербок за ее визит на Украину и поддержал правительство Германии за то, что Германия отказалась поставлять оружие на Украину, несмотря на определенного рода давление. Ну, правда, 5000 касок все же поставили, но это не оружие. Будем так, это средство защиты. Александр, как вы считаете, насколько легко в словах Шредера заподозрить его в том, что он как бы отрабатывает свой хлеб, находясь на посту главы Совета директоров в компании не в какой-нибудь, а Роснефть? Да. Сейчас я буду исключительно говорить пользуясь аргументацией из моего понимания мира. А в моем понимании мира Герхард Шредер один из масштабнейших политиков, живущих вот в наше время. И ту плеяду, которая и сейчас руководит в Германии, господин Штайнмайер, это один из ближайших соратников Шредера. Господин Шольц, он выносил чайные пакетики из офиса канцлера. Он был молодым социалистом, когда Шредер, Штайнмайер, Мюнтерферинг, Габриэль сидели и обсуждали в офисе, допустим, текущие дела и говорили на предмет того, что будет дальше. То есть это вот тот костяк, вот это мужской хороший клуб в рамках СПД, где собрались люди незаурядные, масштабные, и которые являются все-таки локомотивами внутри этой партии. Мы с вами буквально неделю назад обсуждали восхождение господина Мерца. Это руководитель партии христианских демократов, после Меркель. И вот тут тоже партия возвращается к своему базису. Дело в том, что в Рейнской долине, вокруг Бонна и земля Северной Рейн-Вестфалия, это является таким хартландом, то есть это такой домашним базисом христиано-демократов. Да? И там существует тоже неформальный клуб, такой структурный костяк. Там это седые, в основном мужчины. Анну Бербок еще пока не приглашали на заседание этого неформального клуба. Ей еще нужно дослужиться. Так вот, такой клуб есть и у социалистов. И его возглавляет господин Шредер. И когда господин Шредер что-то говорит, всегда найдется шавка, который хочет его облаять и облить помоями. Но на самом деле люди, думающие,
они прислушиваются к его голосу. Дело в том, что в первые годы своего правления госпожа Меркель пожинала плоды вот эти очень удачные годы в плане экономики и политики, в ее первые годы, когда она еще была не очень искушенным канцлером. Это были плоды работы Герхарда Шредера, который, допустим, провел реформы, такие как Агenda 2010, так называемая, да, где они реформировали рынок труда в Германии, который был до этого несколько неправильно направлен и был заскорузлым. Так вот, это ребята в окружении, это мужчины, это зрелые мужчины в окружении Шредера тогда смогли продавить эти реформы. Шредер не поехал бомбить Ирак, когда туда его заманивал Буш-младший. У этого человека была позиция, у него были убеждения, они у него до сих пор есть. А тот факт, что он получает деньги сегодня в Роснефти, это радостный факт в контексте, допустим, если мы симпатизируем россиянам. А деньги, которые казахи платили Тони Блэру, вот видите, они оказались деньги на ветер. Поэтому вот иногда так бывает. Саша, и последний вопрос. Я тут листал всякие исторические документы в книге и прочее, наткнулся на цитату Отто фон Бисмарка, человека, великого человека, великого немца, который долгие годы работал и в том числе в России, был сослан в Россию в качестве посла. Так вот, он пишет: могущество России может быть подорвано только отделением от нее Украины. Необходимо не только оторвать, но и противопоставить Украину России. Для этого нужно лишь найти и взрастить предателей среди элиты и с их помощью изменить самосознание одной части великого народа до такой степени, что он будет ненавидеть все русское, ненавидеть свой род, не осознавая этого. Все остальное дело времени. Конец цитаты. Саш, то, что происходит сегодня вокруг Украины в Европе, это можно назвать окончательным этапом реализации идеи Бисмарка? Насколько это окончательный этап, знаете, как говорится, поживем увидим, хуже может быть всегда. Но здесь очень точно описаны многие процессы, которые происходят в социуме, независимо от географии и времени. То есть это такие универсальные человеческие правила, которые могут работать по отношению практически к любому стране, к любой расе, к людям любого вероисповедания. И это правда. И это горькая правда. И мне кажется, читая Бисмарка, нужно тогда обращаться, опять же, и к авторам эпохи Просвещения, которые вот именно боролись со всеми, анализировали человеческую сущность, отношение человека к окружающему миру, человека к Богу, и пытались осветить нам именно те пути, как стать лучше. И вот в наших с вами разговорах я люблю покритиковать того или иного политика или деятеля. Вот сегодня я с удовольствием проехался по Борису Джонсону или по кому-то еще, да. Но возьмем за скобки дураков и абсолютных циников, а их все-таки меньшинство. А Европа живет сейчас в эпоху небывалого процветания и мира. Больше 70 лет уже на континенте у нас не было большой масштабной войны. Югославию опять берем за скобки. Да? Поэтому, работая с человеческими массами, нужно, конечно, работать инструментами, пришедшими к нам из эпохи Просвещения. Надеяться на лучшее, воспитывать людей, критическому мышлению, вообще мышлению. Нужно людей образовывать. А Бисмарк – это как для нас, для всех предостережение. Если не заниматься гигиеной собственной, интеллектуальной гигиеной, если не говорить со своими детьми, если не дискутировать со своими друзьями, то будет все очень плохо. Я живу главным образом сейчас в Швейцарии, в Европе, и я трудился очень долгое время и тружусь сейчас с украинцами, и белорусы у нас товарищи есть, и из других республик. И на нас очень сильно влияет именно эта новостная повестка, это разжигание вражды и розни. Когда я еще
5-6 лет назад трудился вот в компании, которая принадлежала украинцам. У нас, прям, представляете, были даже вот отдельные там залы, такие комнаты, да. Тут сидели, значит, сведомые украинцы, а тут сидели сепары. Ну вот я сидел, конечно, с сепарами, да, так получилось. Но при этом руководители компании, это люди, к которым я до сих пор отношусь с уважением, это патриоты Украины, но они нам запрещали на работе и в рамках как бы трудовых отношений обсуждать вот эту дурь, которую дают в телевизоре, в газетах и где-либо еще. И вот всем нам нужно сделать пару шагов назад, а может быть и в сторону, посмотреть и решить для себя, что есть нас окружающая жизнь. Да? Вот ковид вот очень скоро должен нас уже покинуть. Очень скоро, я надеюсь. И это лето будет теплым. И там будут цветы весной и фрукты летом. И нужно ездить друг к другу в гости. И нужно общаться. И меньше обсуждать вот именно вот таких вот печальных вещей. А, к сожалению, Александр, это очень непросто, потому что за нас взяли системно. Вот у нас есть в Москве швейцарская корреспондентка телевидения Луция Чирки. Эта девушка получила премию «Журналист года» 2021 года. Она каждый вечер в главной передаче новостей вещает, как будто вот из-под Сталинграда. Она каждый вечер нагнетает вот эту вот истерию. И вы знаете, скатилась уже до того, что открыто врет и передергивает. Ну, к примеру, цитата вот из ее передачи в прошлом четверг. Она сказала, что в России, вернее, как она сказала, она отдала микрофон украинскому журналисту, а можно сказать уже больше не журналисту, а больше все-таки комику-перформеру Роману Цимбалюку, который сейчас на полном, на полном серьезе утверждает, что в России сидят сотни украинских граждан по тюрьмам только потому, что они украинцы. Вы понимаете? И вот наша швейцарская корреспондентка нарушила все правила журналистики. Если ты такие вещи распространяешь, такие факты, то их нужно как-то чем-то доказывать, подкладывать или спросить хотя бы противоположную сторону. Как говорится, микрофон туда и микрофон сюда. Нет, она этого не делает. При этом она живет в Москве и живет очень неплохо. И хает эту страну и этот город. И вы знаете, с рядом из этих ребят, которые были журналистами в Москве от швейцарских изданий и государственного телевидения, я учился, я с ними знаком. Ну, я с ними сидел на одной партии, но мы выпивали чай и пиво после наших пар, да, в институте. И эти милейшие люди. И меня каждый раз удивляет, почему, попадая туда, на эту должность, вот так они бессовестно выполняют эту грязную и черную работу. Ни один корреспондент швейцарского телевидения в Москве не вернулся из Москвы с новой женой. Ни один из этих корреспондентов не может отказаться от привычки проводить свой отпуск в России, на Байкале, на Черном море, где-то ли еще. То есть эта страна все-таки на них как-то все-таки влияет. Но тем не менее в их каждодневном труде они видят свою обязанность, они видят это своей обязанностью хаять и проклинать эту часть света. А нам нужно меньше слушать людей, которые живут за океаном или на отдельных островах, а заняться порядком, наведением порядка в нашем общем европейском доме. Александр, спасибо огромное за это очень откровенное интервью. Спасибо. Прежде чем попрощаться, я сделаю маленькое объявление для наших телезрителей. Одна из ближайших программ с участием Александра Пески будет посвящена его ответам на ваши вопросы. Уже накопилось их достаточно много, но если вы хотите успеть, можете присылать в комментариях к этой программе, к другим программам. Пишите свои вопросы, и я не сомневаюсь, Александр откровенно на них ответит. Спасибо, Саша, еще раз. Всего самого доброго и до новых встреч. Спасибо. До свидания. До свидания. Спасибо и вам, друзья, что были с нами. Всего доброго, будьте здоровы. До новых встреч.